Так, всем привет! Вы на моем канале. Извините, что пропала. Я сильно болела. Получается, скорее всего, что у нас был омикрон, потому что ребенок принес со школы. Очень сильно болела. Не было ни запаха, ни вкуса от насморка. До сих пор есть сильный кашель. Вот сегодня хочу покушать милок, про который я вам говорила в прошлом видео. Называется мугалжар. Вот его название. Я надеюсь, вы его прочтете. Так, милок этот, который вот вытащили у меня, мне передавали, и из пакета его вытащили. И буквально на днях мне его передали снова, и я его забрала. Так, хочу его попробовать. Правда, я его уже пробовала. Хочу сказать вам за глину кембрийскую. Глина безумно вкусная. Я ее раскусила. Пахнет она похожа на привкус болота. Она чем-то сравнимая, знаете, с узбекской соленой. Вот только узбекская соленая, она прям соленая, и у нее попадаются крупинки, знаете, как горелого, как вот горелой спички. А у кембрийской у нее чистый, у нее нету ни привкусов никаких, просто вот привкус болота. До такой степени мне эта глина понравилась. У меня было 4 пробника по 200 грамм. Я их все съела, я даже не знаю, как я их съела. Так, теперь хочу за мугалжар сказать. Мугалжар, глинка очень, и мелок очень легкий. Он даже не чувствуется, он невесомый просто. Вкус у него такой чистый, насыщенный, очень вкусный. Вот уже большой кусок я просто смолотила. Мой поставщик безумно любит глину уральскую. Он ее очень сильно любит. Но когда попробовал мугалжар, это теперь вот самая любимая глинка, мелок. Вот, хочу его попробовать вместе с вами. У меня же слюни текут. Сегодня давала попробовать своему ребенку. Ей очень понравилось. Она сказала, глина необычная. Мелок, это не глина. Это казахстанский мел. Он такой глухой. У него вкус как мел. Мел, знаете, такой школьный. Не сейчас, который с примесями, а который, может, кто-то помнит советское время. Брусочки. Вот он такой. Очень вкусный. Кто не пробовал, попробуйте. Вам реально понравится. Я уже заказала своему поставщику килограмм мугалжара и килограмм кембрийской. Потому что я знаю, что я их буду кушать. И хочу еще вам рассказать за глинку, которую я заказывала. Это глина Туркестан, белая. Я вам говорила, что у нее пыльный вкус. Это я вам говорила. Но вкус у нее не такой, как у других
вкус у нее совершенно другой. Он такой сливочный. Тут огрызла его. Постараюсь не пропадать. Я постараюсь не пропадать. Сейчас буду кушать. У меня там остались глинки. Их надо доесть, чтобы заказать свежие. Хочу снимать видео каждый день, но сейчас проблемы с интернетом. Очень большие. Следующее видео хочу попробовать снять с пастой. Хочу мухалжар покушать с пастой. Сделаю пасту. Посмотрим, может быть, с Туркестана. Сливок. Она залипает, но не сильно. Зима у нас на редкость суровая. Дети болеют часто. За зиму уже раз 10, наверное, точно переболели. Мухалжар немножко терпкий. Он не песочный. Немножко отвлекли меня. У нее приятный сливочный вкус. Очень вкусно. Ну, совершенно легкий такой ощущение, как будто что-то невесомое в руках. Я думаю, в килограмме его, наверное, выйдет очень много.
очень глухо. Откусывается звонко, а хрустит очень-очень глухо. Так, я буду закругляться, чтобы видео долго не грузить. Всем пока. Следующее видео я сниму обязательно с пастой и мухалджар. Всем пока.